Майбутнє Луганщини. Вітаю всіх, шановні радіослухачі. Біля мікрофону Михайло Мартинко. Ми розповідаємо про молодь нашого краю. Чим живуть наші молоді люди? Які вони мають у Луганській області можливості та перспективи? Чи зможуть вони себе знайти і реалізувати саме тут? Хто буде розвивати наш край? Як вплинула війна на їх впевненість у завтрашньому дні і усвідомлення свого місця у цьому світі? Чи є загроза Донбасу знову перетворитися у дике поле? Про що вони мріють? На всі ці питання відповідають найбільш соціально активні, енергійні та обдаровані молоді люди нашої області? У наші дні дуже модними стали вислови, які начебто були сказані видатними бізнесменами або людьми, котрі так чи інакше мали досвід роботи з фінансами та домоглися у цьому успіху. Інтернет мережа наповнена різними порадами, як швидко розбагатіти, бо такі теми завжди викликали у людей неабияку цікавість. Саме тому книга із назвою Як заробити мільйон або щось подібне до цього з легкістю може стати бестселером. Але зазвичай нам наводять цитати особистостей, які живуть за кордоном. Тому деякі їхні поради застосувати у наших сучасних умовах буде неможливо або дуже важко. Для того щоб розібратися у тому, який потенціал має Луганщина та Україна для заснування свого власного бізнесу, і що для цього потрібно, ми знайшли людину, яка має великий досвід у веденні своєї справи. Його звуть Олексій Водолацький. У нього є власний бізнес у США, а також він викладає у східноукраїнському університеті імені Даля на факультеті транспорту та логістики. У нашій бесіді прийняла участь завідувач кафедри логістичного управління та безпеки руху на транспорті, доктор технічних наук, професор Наталія Чернецька-Білецька. Ну а собі я виходить, поступив в Восточно університет, університет, ще у Бонду. Восточно-Украинский государственный университет. И в 92 году поступил, в 97 закончил, после этого пошел на, на завод работать, на Алчевский медкомбинат по специальности. Отработал там около года и перешел в аспирантуру, позвали меня в аспирантуру. Вот. Ну и с тех пор, по сути, моя судьба связана с учебным заведением Восточно-Украинским университетом. Вот. Ну и параллельно как бы, ну, занимался бизнесом, по профилю транспортному. Вот. Начинали мы в конце 90-х годов заниматься грузовые перевозки, потом перешли на пассажирские. Потом стало тяжело бороться с контролирующими органами, которых, когда мы начинали 90 в, конце 90-х, их было около четырех контролирующих органов. Ну, это там ГАИ, ГУ, Располком, Налоговая. Когда я закрывал фирму, было около 20 контролирующих органов, которые могли прийти и сказать, уважаемый, мы вас закрываем. Вот. А сейчас, в данный момент, мы занимаемся перевозками по территории США. Там проще. Вот расскажите об этом, пожалуйста. Ну, в принципе, тут ничего хитрого особо нет. Там живет у меня просто брат, гражданин. То есть я тут все продал, там вложил, там купили, запустили, в принципе. Раз вы занимаетесь бизнесом там, то как на ваш взгляд, есть ли будущее у нашего региона в плане открытия бизнеса? Что касается нашего региона, безусловно... Я верю в то, что у нас огромный потенциал. Огромный потенциал. У нас есть все необходимое для того, чтобы строить успешную страну. Транспортная система – это как кровоносная система для экономики державы. То в каком состоянии сейчас она сейчас находится? У нас тоже, в принципе, конечно, я общаюсь с перевозчиками местными нашими и украинскими, общеукраинскими кто на Россию работает, и на Европу. Вот. Ну, тяжело, очень тяжело сейчас стало работать выживают в основном те, кто имеет возможность вы, выход на Европу. Ведь, как все знают, транспортная система – это кровеносная система экономики государства, правильно? И если предприятия функционируют полноценно, значит, есть что возить, значит, транспорт загружен, ну и наоборот, если предприятия стоят, то возить нечего. Ну, а так как большие грузы автомобили, они больше рассчитаны на объемы загрузки промышленных предприятий, то соответственно ну, есть объемы перевозки там продуктов питания бытовой техники ну, такое общие вопросы а железнодорожный транспорт автомобильный транспорт сейчас у нас конечно у занепаде объемов мало плюс налагается сейчас ситуация из-за курса доллара получается стоимости запчастей расходных материалов там топлива все это влечет за собой как бы утяжеление условия для нормальной работы перевозчика За словами нашого героя, для того щоб побудувати успішний бізнес, потрібно побудувати для цього відповідні умови. А у нас вже є три основні столові успіху: це розумні люди, ресурси та гроші. Саме моє большое достиження, як я считаю, можливість роботи в університеті, тому що на самом деле эта професія очень благородна и очень нужна для общества. Потому що ми готові по суті. Ту необходимую часть, составляющую для успешной экономики, это кадры. То есть то, за что сейчас борется весь мир. Если вы знаете, сейчас же многих наших школьников с удовольствием берут на бюджетную форму за границу, многие вузы Европы, Америки вот, и так далее. То есть таким образом они пытаются поддерживать свою экономику благодаря высасыванию мозгов в кавычках. Так? Вот Наша профессия, это очень, ну, я считаю, это благородный труд, который позволяет государству, в принципе, ну процветать за счет подготовки хороших специалистов. Это мое большое самое, самое большое достижение, я считаю. Я люблю эту работу, я рад, что мне выпала такая привилегия здесь находиться. Ну и, конечно, сейчас условия у нас тяжелые в связи с этим переездом, с войной. Но ну, пытаемся с Божьей помощью барахтаться и находить возможности обучать людей здесь. Ты скажи перспектива у приходит. нас, например, сейчас хотим, так как у нас студенты транспортники, вот. И я вот Алексей Александровичу говорю, что давайте попробуем вот мы приобщить наших студентов, вот создать предприятие здесь. Понимаете, вот это наша ну, перспектива, да, то к чему мы хотим стремиться. То есть мы сейчас повышаем уровень нашего образования студентов. Вот мы сейчас деловую ручат, лабораторию будем делать. Это у нас стоит в планах даже как у вуза-переселенца, чтобы учебный процесс был на должном уровне. Вот. И у нас, я вам скажу, у нас очень неплохая сейчас молодежь. Конечно, не такие объемы, какие у нас в Луганске были, но в принципе у нас студенты есть, желающие есть. И вот я все время Алексею Александровичу говорю, что глядя, как он, он приобщает наших студентов в работе этой фирмы да. своей. Ну, интернет-ресурс творит чудеса, да. сейчас облачные технологии позволяют. В принципе, работать в удаленном доступе, выполнять функции, сопряженные с сопровождением перевозочного процесса, но ну, оформление документации, там, отслеживание там, положения грузовика, там, температуры в рефрижераторе и так далее. Вот. Вплоть до того, что их состояние. Ну, в общем, новые вот эти все технологии. И да, мы используем студентов. В качестве практики, вот ну это ж не бесплатно, Правильно Они зарабатывают на что-то? Ну, это не коммерческая, конечно, деятельность, но, в принципе, они получают премии там свої mm -hmm. поощрения и так далее. Усі війни коли-небудь закінчуються. На що слід розраховувати українцям після того, як конфлікт на Донбасі буде вирішено, і чи є сенс комусь зараз вкладати інвестиції для розвитку Луганської області? Я то бачите, конечно, ви правильно сказали, війна. Она тормозит все эти процессы и практически их останавливает. Но мы как бы должны ориентироваться не на этот момент, а на перспективу и двигаться вперед. Это, знаете, как отложенный спрос. То есть сейчас есть возможность сделать вот такую подготовку, задел на прыжок в будущем. Да. А как я уже сказал, у нас регион просто богатейший. Я не знаю, мы просто общаемся вот, в силу своей деятельности, общаемся с представителями других стран. Вот. И вот как-то один наш коллега, преподаватель из Иордании, учился у нас в аспирантуре, и он меня спрашивал, говорит, слушай, я говорит, не могу понять. У нас говорит, только одни камни. Говорит. Мы пытаемся там завозим какое-то сырье, его перерабатываем, там на камнях капиллярный полив, там что-то пытаемся выращивать какие-то культуры. И как бы у нас ну, стабильно платят зарплату, там порядка 800 долларов в месяц преподавателями. У вас, говорит, я вот от Киева ехал сюда машиной, говорит, в Луганск. Поля и поля, кругом поля, поля. У вас, говорит, все. У вас уголь есть, у вас газ свой есть, у вас все строительные материалы: там песок, камень, глина. Ну, уникальный регион вообще. У вас есть чернозем плодородный, то чего нет вообще в основной части планеты. У вас есть леса. И самое главное, что у вас есть люди, которые способны все это дело обрабатывать. Вот. То есть у нас есть грамотные и трудолюбивые. Нормальное население. Ну, вот, я не, не пойму, как, как, как вы можете так жить бедно, при всем этом, то, что вы имеете. Ну, будем стремиться к лучшему. Мы верим в Украину, мы верим в народ украинский. Поэтому, несмотря на многие предложения, поступающие сегодня из-за границы, да. приглашения, ну, конечно, но ну, дело в том, что сейчас вообще идет очень обширная пропаганда выезда за границу. Для студентов, для профессиональных там, какие то квалифицированных работников, там, технологов, ну, инженерно-технических кадров. По сути, то, о чем я говорю, что любое сейчас предприятие, любой бизнес, ну, как следствие, любая экономика, она строится на специалистах. Ну, вот. Раньше проблема была, там, может быть, с деньгами, с финансированием. Да, вот там 90-е годы, когда Украина только набирала обороты как независимое государство. Сейчас, в принципе, все это есть. Деньги есть. Оборудование можно купить легко. А где деньги берутся? Вот. Ну, инвесторы. Uh -huh. инвесторы. К сожалению, ну, не обязательно. Почему? У нас, у нас богатая страна, у нас, в принципе, у нас много своих инвесторов. Я, я не знаю, я люблю Украину. Не хочу. Мне, меня многие спрашивают, что до сих пор в Америку не уехал, в принципе. Ну, там все есть. У меня там все есть, чтобы просто переехать и жить там. И работа, и жилье. Ну, как обычно у людей проблемы. Не знаю, я не хочу. Мне вот нравится тут жить. На цьому час нашої програми підійшов до завершення. Дякую всім, хто слухає нас. Бажаємо всім гарного настрою. Залишайтесь з нами. Айбутне Луганщины.